Ця ваша сім'я. Дійсно, що сьогодні таке урочиста подія про те, що в нашій в одній найкращій навчальному закладі міста поновлюється, відкривається поновлена дошка пам'яті нашого бойового побратима Сергія Павленко. Пам'ять про нього залишається в наших серцях, в серцях бойових побратимів, ті, хто прийшов дорогами Афганістану. Ми пам'ятаємо вас, Леса Фемін, ми пам'ятаємо про вашого сина, ваш прекрасний ще другий син теж офіцер, на все життя він залишиться для вас вже опорою. Прийде те, що життя прожите і важко пам'ятати про те, що немає його з нами. Я думаю, що ніхто із нас ніколи не замислювався, що колись на його долі стане війна. Так і я колись, як і ви, шановні діти, стояв на лінійці, Перед мною виступали ветерани Великої вітчизняної війни. Я думав, що це обійде мене стороною. Але, на жаль, в світі і в долі людській складаються рідні обставини. Приємно те, що ми, ветерани Аваністана, виховані на досвіді і на традиціях ветеранів Великої вітчизняної війни, чесно, достойно виконали свій обов'язок, яким і давали, приймаючи присягу. Народу, радянському народу. Так і сьогодні я хотів би, щоб кожен із вас, хто прийде служити в Збройні Сили, прийме присягу народу України, достойно і був гідним членом нашої держави. Дякую педагогічному колективу, дякую вам, всім ветеранам, побратимі за те, що ми помнимо. І пам'ять це саме головне, що залишається і в нас. Багато-багато, які будуть залишатися в серцях прийдешнього покоління, які будуть пам'ятати, що все-таки та війна була, хоч називають її необ'явленою, але вона була війна в нашій долі. А вам всім, хто сьогодні присутній, пам'ять, пам'ять, пам'ять і повість. Середньої школи номер 25 патріота України. старшего лейтенанта Павленко Сергея Андреевича. Сергей Андреевич молодые годы своей связал с вооруженными силами Советского Союза. И ему выпала честь выполнить священный долг перед Родиной. Это как воину-интернационалисту оказать помощь другому государству и другому народу. Сергей Андреевич выполнил свой священный долг достойно. Он прошел за короткий срок самые трудные дни войны в сложных условиях государства Афганистан. Известно из истории, в любой войне гибнут молодые люди. И вот погиб и в этой войне Сергей Андреевич. Он выполнил свой долг перед народом и Украины, и нашего государства. Советского Союза. Я хотел бы от имени Городского совета ветеранов, от имени ветеранов Великой Отечественной войны выразить слова благодарности родственникам Сергея Андреевича, коллективу средней школы. Номер 25 за достойно выросшего Сергея Андреевича, который в свои молодые годы отдал служению своей родине. И сегодняшнее мероприятие, оно целиком и полностью направлено на патриотическое воспитание молодого поколения. И мы, ветераны войны, труда, в первую очередь хотим, чтобы молодые люди уважали, чтили память тех отцов, дедов и бывших старшего поколения, которые также выполнили свой священный долг перед Родиной. Я хотел бы еще раз выразить слова благодарности руководству школы номер 25 за организацию сегодняшнего мероприятия и приглашение нас, ветеранов, на это мероприятие. И в заключении я хотел бы пожелать нашим молодым здесь ребятам, чтобы они, помня о Сергее Андреевиче, чтобы они такими же росли патриотами, как Сергей Андреевич. Желаю вам всем успехов в учебе и благополучия в вашей жизни. Спасибо. Опять? уже 31 век. Ему было 24 роки, в Ташкенте исполнилось. Еще даже не было 24. Я то песня спевается, раны небольшой, смерти мгновенно. Мой сын три месяца умирал. У него была рана. Позвоночник поврежден, все органы отказали, только головой еще вивел. И на моих руках он умирал. Он рассказывал про этот ад, в котором они были. Вам, дорогие школьники, никогда не испытывай то, что испытал сын. И ваши матери должны тоже радоваться вашим успехам и вашей жизни. Сережа был очень послушный, очень хорошо занимался в школе, в Суворовское училище, был на Початок, также и в училище общевойсково. Я только получала благодарности. Большое спасибо вам всем, помнит моего сына, и вам всем здоровья, счастья, и чтобы вы такой, такой ад не попадали, как мой сын и как мать. месяца он умирал и умирал на моих руках. В Ташкенте ад был, я водный, у госпиталя уже мест не было, в палатках. И как я сама вызывала матерей, потому что уход был никакой. Я приехала, это было перед первым сентября, мне управление помогли билет достать, и надо было через 10 дней. И могла, а я получила от него письмо, не очень красивый почерк, он рисовал а то такие каракули, мама, я отступился в горах, повредил позвоночник. И мне посоветовали, вы идите в Берлисполь и проситесь у летчиков. И они меня взяли, посадили возле себя на туалетке, я так и ехала. И там добрые люди, эти летчики меня завезли даже в госпиталь. Прилетела я туда в госпиталь, мой сын грязный, как был в этих горах, черный, у него все органы отказали, у него в живот вздутый, он только головой шевелит. И можете представить мое состояние, как я там была три месяца. Ой, я много хотела сказать, мне извините, я очень волнуюсь. Счастья вам и здоровья всем. Спасибо всем.